Слушай, хочу поуеживаться, нужен какой-то элемент в дизайне, чтобы жена, когда увидела, поплыла вообще. Я тебя понял, она тебя сейчас будет любить еще больше. Так же, как у девушек, есть кудри, надо выпрямить. Если волосы прямые, нужны кудряшки. Здесь то же самое происходит со стройкой. Стены мы делаем криволинейными. Раньше были в моде прямые четкие стены, теперь в моду заходят криволинейные стены. Чтобы это все получилось красиво, берется лист гипсокартона и каждые 2 сантиметра делается разрез канцелярским ножом, чтобы потом гипсокартон мог принять любую форму и под такую форму ложиться на эту стену. Также по проекту у нас здесь будут скрытые плинтуса, они будут вровень со стеной, и они тоже будут криволинейные. Это еще дополнительный вау-эффект. Так это, чтобы жену удивить, мне еще дизайн-проект нужен. Конечно, поэтому напиши в комментариях «люблю жену», и мы с тобой свяжемся.